Всем здравствуйте. В общем, решил заняться устранением скрипов, полов очередной раз. Посмотрел опять видео на ютубе. Может, думаю, что-то новое увижу. Как оказалось, все, что видел, уже в принципе пробовал. Одно время просто пробил гвозди, утопил шляпки, чтобы, если гвоздь разгулялся, чтобы он прошел на новое место и держался там, не гулял. Хорошее дело, но ненадолго. Помогло. Потом протянул дополнительные места, где гвоздь в балку забивается, протянул еще саморезом. Тоже оказалось временное решение. Хотел его задуть пеной, просверлил отверстие. Но потом подумал посмотреть, что под полом. В моем случае под полом, получается, балки лежат на типа утеплителя мягкой такой штуки. Ну и смысла нет особого. Задуешь сюда пену между утеплителем и доской. Утеплитель все равно мягкий, гуляет, толку особого не будет. Вот, думал, решил закручивать саморезы между досками. То есть, чтобы доска соседняя относительно друга не гуляла, прокрутить их саморезами в стыке досок. В принципе, пока вот проверяю, там где протянул, скрипов нету. То есть пробуйте, может вам тоже поможет. Пока результат мне нравится, буду продолжать в том же духе. Спасибо, до свидания.